Где эта стюардесса? Стюардесса! Да-да, что такое, директор? Так, у тебя сегодня первый день, к тебе приедут 10 этих пассажиров. Дай, чтоб все было шикарно. Хорошо, хорошо. Конечно, конечно. Все, давай. Ладно, пойду ждать их. Мам, ну где ты лазишь-то? Бегу, бегу. Что ты так спешишь? А где наш микста? Так, сейчас подожди. Вот они. Так, ой. Ой, а я рядом с телеком. Можно сяду? Да какой телевизор? Это самый обыкновенный планшет. Вот так вот. Чтобы у тебя не испортилось зрение. Ну ладно. Мама, мама, ты где лазишь? Доча, то тебе купи мороженого, теперь спешить. Ну, мама, не мамкой, давай садиться. Вот они наши места. Мама, я хочу одна здесь. Ты и я, чтоб летала, а там кто-то еще. Так, не капризничай. Так, доча, где ты? Давай полетели. Доча, бегу, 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 бегу. Давай садиться на свои места. Вот они. Ой, отличненько. Так, вот они, кажется, наши места. Сестренка, где ты? Я тут. Ой. Сейчас мы поедем к маме и папе. Ага. Ой, господи. Да, мы сейчас все четвером поедем к нашей мамочке и папочке. Ладно, давайте занимать места. Так, вот мы занимали вот тут вот с Рарити. Да, мы вот тут вот занимали. Ура! Вот мое место. А вот оно мое. Внимание, внимание, пассажиры, пристегните ремни, мы взлетаем. Ой, самый мой любимый момент – взлетать. Не люблю эти моменты, я высоты чуть-чуть боюсь. Мам, успокойся, все будет чик. Мам, мы что, взлетели? Уважаемые пассажиры, мы взлетели. Да, доча, мы взлетели. О, классно! Уи! Так, сейчас наругают. Мама, а я чая хочу. Чай. Сейчас попьем чаек. Стюардесса. Ой. Я здесь... Ой, меня кто-то звал. Извините, простите, кто меня звал? Мы звали. О. Бегу. Что желаете? Чая хочу. У нас есть сок какой-то яблочный. И яблочный есть даже. Принести. Хорошо. Стой, доча. Тетя, подождите. Что-то еще? Нет, что-то забыла сказать тете. Пожалуйста. Все. Ой. Хорошо. Сейчас принесу. Так, вот он. Так. Вот, пожалуйста. Так, чашечка. И вот он, сок. Так, ну все. И все приехали так в свою страну. Ну, всем где надо, где быть. Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Саша Матки.
Киевская, и сегодня вы увидели видос про самолет. Да, как поняхи улетают. Да. И извините, что так долго не было видео. Просто я даже не знаю, про что снять. Пишите в комментариях, что мне снять. Пишите. Поняли? Пожалуйста. А так, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать новых видео. А также... А что я говорила? Ладно, повторим. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать новых видео. А также пишите комментарии. Всем пока-пока! Не забудьте писать комментарии, про что мне снять. Пока! Так, подождите.